что такие дела они делают, к сожалению. Но нам нужно понимать, в первую очередь, что Клименко приходит руководить уже практически наполовину разваленным САПом. Вы должны понимать, что без главного в САПе не все люди, ну как вам сказать, были верны присяге, что ли? А ну, когда у вас нет год э, главы, когда у вас нет фактически счета от коррупционеров, которые постоянно или коррумпируют ваших коллег, или угрожают вам альтернативными уголовными делами. Вы же понимаете, что СБУ может э, завести уголовное дело, там допустим, скажет, что кто-то из прокуроров является там, потенциально шпионом, или будут какие-то налоговые проверки э, в бизнесах его родственников и так далее и тому подобное. Ну, не все а, прокуроры могут устоять перед этим. Кого-то запугают, кого-то купят. А, у кого-то купят просто бездействие. То есть человек не будет дела, значит, с, с делом ничего не делать. Он просто будет а, сидеть и притворяться о том, что ничего не происходит. К сожалению, вот такая вот ситуация происходит сейчас в Сапе. Там есть всего лишь один или два дела, которые сохранили субъектность. По большому счету вся работа на обеспечивается именно этими людьми. И э, САП сейчас, э, как я уже сказал, в полутаком мертвом состоянии, и новому руководителю придется очень много работать для того, чтобы э, привести в порядок внутренние дела. Это первое, с чем ему э, э, придется э, столкнуться. Но Вторая... он спроможный? А лавин спроможный навести латы, дать захвост вицебе своим подлеглым, чтобы обеспечить их от внешнего тиску? Абсолютно верно. Первое, что от него требуется, это четко дать понять, что, ребята, я вас защищаю, пожалуйста, продолжайте свою работу, подписывайте подозрения Павлом Вовком, Олегом Татаровым, не бойтесь ничего, работаем дальше до победного конца. И, конечно же, общество ждет, в конце концов, во-первых, как подозрений. Второе, так это и решение э, судебных дел, которые уже находятся в Аксе, в высшем антикоррупционном суде. Допустим, когда было большое интервью у Клименко, э, у него задавали именно этот вопрос. Вот вы, как потенциальный э, будущий руководитель САПа, э, что вы ожидаете в первую очередь? Он же, конечно же, сказал, что э, народ Украины ждет решения э, с, судей по коррумпированным делам, которые есть сейчас э, в Аксе. И, э, допустим, приводил э, в пример э, высшем... Бойко или бывшего главу налоговой службы Насирова. Большинство доказательств прокуратуры уже заслушаны в суде, а соответственно решения должны в обозримом будущем быть, и люди должны наконец-то увидеть решение суда по таким большим коррупционерам, как, допустим, бывший глава ДФС. Пане Марку, антикорупційні правоохоронні органи в нас працюють разом. Ну тобто САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура, набу, національне антикорупційне бюро, і вже згаданий вами ВАКС Вищий антикорупційний суд України. От з ВАКСом немає питань. САП отримав чільника. Що на тепер? Яка на тепер ситуація з набу? А я би кстати не сказав, що к ВАКСу немає питань. Ви повинні також розуміти, що суд точно також дивиться на обстановку ситуації в цілому. И если э, ситуация неоднозначная, то судьи также будут принимать неоднозначные решения. Как, допустим, э, прокурор САП, который просил суд, допустим, закрыть э, дело «Роттердам Плюс», его потом через апелляцию пытались открыть. В Аксе, допустим, некоторые э, судьи принимают решения, как нам кажется, недостаточно жесткие по коррупционерам. Допустим, там есть э, какой-то обвиняемый, блин, если честно, извините, я не помню, ли это был прокурор или какой-то чиновник, который стрелял, в набушника, и ему дали три года условно, это решение было буквально на днях. И ну что такое три года условно человеку, который выстрелил в агента набу? Я считаю, что это недостаточно жесткое наказание. Поэтому здесь, к сожалению, ситуация абсолютно такая же, как в САП. Однако после того, как назначают руководителя САП, конечно же, судьи ну, как бы воспряли духом, и какие-то судьи определенно будут выносить ну, как бы более справедливые наказания, потому что теперь видят, что антикоррупционная система работает. Вы спросили по поводу НАБУ. Все верно. Теперь нас ждет следующий конкурс на главу НАБУ. Точно так же, как с конкурсом на главу САП, сейчас необходимо проводить конкурс на главу НАБУ. Однако, к сожалению, есть одна небольшая проблема. Один из людей, которые утверждают, утвержден в конкурсную комиссию НАБУ, сейчас находится в конкурсной комиссии САП. И так как конкурсная комиссия САП, оказывается, принимает решения по назначению не только руководителя и его заместителя, но и также по некоторым директорам, по некоторым глав направлений, человек, который находится в конкурсной комиссии САП, должен также и находиться в конкурсной комиссии Набу. Его почему-то утвердили в новую конкурсную комиссию. Он сам сказал, что он этого не хочет, потому что пока он не закончит свою работу в комиссии ФСАП, в он, ну, физически не может выполнять свою работу в комиссии по Набу. И вот сейчас есть такая казуистика. Естественно, это не просто так. Офис президента, естественно, знал об этом, знал, что конкурсная комиссия НАБУ не может начать свою работу, пока э, этот человек из конкурсной комиссии САП не завершит свою работу там. И он уже сказал, что он не собирается из нее выходить, так как э, конкурсная комиссия должна продолжать свою работу, она не закончила свою работу, будут еще конкурсы на руководителей направлений в САП. Така ось така оцітуа ситуація. Дивіться, але ж такі самі припущення, це ваші припущення, що офіс президента знав про те, що і там, і там ця людина в конкурсній комісії, і вона не може працювати і в такий спосіб, начебто, ви кажете, планують затягнути цей процес. Але дивіться, це такі самі припущення лунали щодо того, що і генпрокурор буде тягнути з призначенням чільника САП. менше. З тим ми бачимо, що просто в той самий день, коли Зеленський затвердив генпрокурора, то генпрокурор своєю чергою затвердив чільника. Почему чому тут песимістичні yes. припущення yes. не спрацювали? Прекрасный вопрос, спасибо, что вы его задали. Всегда, когда я отвечал а, насчет конкурсной комиссии по САП, а, я не говорил, что офис никогда его не назначит. А, я говорил о том, что а, ситуация в стране очень тяжелая и стране нужны деньги. И помощь западных партнерам, а, западных партнеров в Украине также и подразумевает финансовую помощь, и одним из этих условий является назначение а, главного прокурора САП. И а, поскольку ситуация тяжелая, офис может пойти на такое решение, что назначить главного прокурора САП. Именно это и произошло. Это всегда вопрос торгов, понимаете? То есть какая сторона победит, что им больше нужно, деньги или что-то еще. А в данном вопросе победили деньги, в конце концов. То есть финансовое положение в Украине сейчас невероятно тяжелое. И это не секрет, что одним из условий, одним из условий макрофинансовой помощи Европы Украины является проведение реформ. Одним из самых больших пунктов этой реформы было назначение главного, значит, главы САП. И так как это назначение сейчас произошло, поверьте мне, вы в ближайшее время увидите, что Европа перечисляет нам какое-то количество денег. Также можно и рассуждать, в принципе, и на проведение других конкурсов, в том числе и на БУ. Это будет вопрос дискуссии между Западом и властью, и вот на какие компромиссы готова власть пойти, как долго она будет проводить этот конкурс, будет ли она идти на уступки и назначать конкурсную комиссию правильно, значит, уберет она члена этого, этой конкурсной комиссии из конкурсной комиссии на бу и поставит кого-то кого другого, я не знаю и невозможно однозначно это сказать. Либо они скажут, что все, ребята, вот мы назначили главу САП, и теперь дальше мы не пойдем, значит, вот мы будем работать в таких условиях, которые есть сейчас нас все устраивает. Как, какой вариант выберет власть, я, естественно, не знаю. Ну, ми отримали кандидатство в члени ЄС, і нам звітувати по тому кандидатству по наших реформах треба буде наприкінці року. Оце такий термін. Я думаю, що поставлять нам вимогу призначити і чільника до цього часу. Так собі припускаю. Якщо максимально будуть чинити наші союзники на нас тиск, і я за цей тиск союзникам дуже і дуже дякую. Направду я не вважаю це тиском, а я вважаю це примусом нас до реформування. А ті реформи мені, як громадянину України, в першу чергу потрібні. Направду. Тому я союзникам за цей тиск дякую. Це я глядачам пояснюю. Так, от, якщо вони максимально жорстко на нас натиснуть, як швидко зможе в принципі відбутися за е, оптимальним сценарієм конкурс на чільника набу? Скільки займає, скільки триває ця процедура? Вот действительно здесь тяжело объяснить. Знаете, я вам приведу несколько примеров. То есть с конкурсом SAP на это потребовалось полтора года. А на конкурс на главу БЭП он занял от начала до конца 15 дней. 15 дней. То есть, естественно, если вот до конца года у нас несколько месяцев, то я бы сказал, что до конца года сделать это возможно. Но для этого необходима политическая воля проводить этот конкурс, понимаете? А условия конкурса на главу НАБУ, его процедура прописаны еще лучше, чем был конкурс на главу САП. Поэтому само... Начало конкурса, само, само инициирование этого конкурса уже будет, ну, как бы так сказать, хорошим заделом на то, что он закончится, и закончится успешно, и будет выбран достойный кандидат. Вы очень правильно сказали, я тоже хочу это подчеркнуть, о том, что нет никаких требований Запада делать реформы. В первую очередь мы должны с вами быть в этом заинтересованы. Потому что работающая антикоррупционная вертикаль в первую очередь делает хорошо нам с вами. Потому что люди, которые воруют деньги в Украине, будут наказаны, и эти деньги не будут выходить из бюджета. Как я вам говорил, помните, допустим, большим примером является Нафтогаз, который, к сожалению, после смены менеджмента, Сейчас у них огромная дыра и глава компании требует от Кабмина что-то около 200 миллиардов гривен, а сейчас обсуждается вопрос так называемого газового ленд-лиза на 3-4 миллиарда долларов. Вот вам пример, яркий пример коррупции. Половина из этих денег были распилены между компанией и пророссийским олигархом Фирташем. Естественно, такие большие коррупционные скандалы очень вызывают огромное недоверие партнеров к нам, потому что если бы работала антикоррупционная вертикаль, этого бы не было. Была бы прослушка этих людей, была бы прослушка народных э, депутатов, которые э, проводили через Верховную Раду закон о списании долгов с бытов и облгазов перед нафтогазом, и тогда все люди, которые участвуют в этой коррупции, были бы пойманы. Но так как антикоррупционная вертикаль не работала, во-первых, виноватые люди не пойманы, во-вторых, из бюджета утекло, вот э, глава нафтогаза нам объяснил сколько, около 200 миллиардов гривен. Пане Марку, але я все-таки для глядачей уж хочу за значить, що це е, немає доведених фактів, то і лише коли Феміда підтвердить, то а, ми так, тоді отримаємо так. право такі обвинувачення виголошувати. Хочу по іншій темі е, на останок ще одне запитання вам поставити по ігорю Коломойському. По тому, що от в нього забрали український паспорт, і е, чи означає це, що українська влада на тепер пана Коломойського готова видати Сполученим Штатам Америки? або ж Лунають припущення, що його у жодному разі не видадуть, адже забагато він знає про те все, як відбувається в українській політиці і економіці. Як це все працює, тому видавати його американцям не можна. Але забравши в нього паспорт і е погрожуючи йому, що його Америці можуть видати, то в такий спосіб, мовляв, пана Коломойського схиляють до співпраці. Що це може бути за співпраця? Смотрите, <говори> здесь Я вот очень хотел бы вам дать какой-то инсайт, сказать, как все будет. К сожалению, я просто-напросто не знаю, потому что, ну вот с одной стороны, посудите сами, да, то есть, если бы у нас была политическая воля бороться с олигархом Коломойским, мы бы видели какие-то аресты, обыски в его структурах, но их нет с другой стороны, люди, которые будут защищать президента, скажут: ну вот видите, у него же забрали гражданство. Это же правда, у него действительно забрали гражданство, по крайней мере, так говорят. Вот. Однако с тех пор, как забрали гражданство, ничего не произошло. Ну, то есть, на него к нему не приехала домой СБУ там, или какая-то другая организация, не провели у него обыски. Хотя, поверьте, там есть что найти. Да? И вот ничего из этого не происходит. Сказать вам откровенно, я просто-напросто не знаю. Это какая-то политическая игра. Ну, А сказать вам прямо, что вот я прям знаю, что там в офисе задумали, что будет в будущем с Игорем Коломойским, я правда не знаю. Я могу сказать вам только одно. Я уверен в американской системе правосудия. Не в нашей, но в американской. Я уверен, что если там э, инициировано э, судебное разбирательство по Коломойскому, и там есть дело на Коломойского то оно будет доведено до конца. Это я могу вам гарантировать, потому что купить американскую систему правосудия невозможно. И если там дело открыли, то рано или поздно его доведут до конца. Да, это займет годы. Да, это процесс не быстрый. Но э, как это сказать, смертельный приговор этому человеку подписан. Все, будущего у него нет. Есть только вопрос, когда это произойдет. Пане Марко, дякую за вашу відповіді, дякую за пояснення і за, вас, за ваш час. Марк Савчук, голова Ради громадського контролю НАБУ, бубу, гостем ефіру 24 -го.